Приветствуем вас, друзья. Это «Источник искусств» – программа про вдохновение. Сегодня нас будет вдохновлять такое удивительное явление человеческой цивилизации, как симфонический оркестр. Наверное, у вас в глазах сразу возникла картинка. Сцена, красиво одетые музыканты во фраках, в бабочках, маэстро за пультом с красивой дирижерской палочкой, взмахом которой повинуется стихия музыкальная и огромное количество людей. И смею вас заверить, что это не единственный стереотип, который у нас возникает при этом словосочетании «симфонический оркестр». Но так ли это? Было ли так всегда, когда оно сформировалось именно в таком виде – ну и самое интересное, что находится за кулисами сцены, на которой играет оркестр, и что находится между нот дирижерской партитуры, что находится а, между папкой и пультом каждого музыканта, что у них находится в середине, какими мыслями, желаниями они мотивируются, узнать про все это чрезвычайно интересно но абсолютно невозможно без опытного эксперта. И сегодня у нас с таким экспертом будет уже знакомый вам Дмитрий Коновалов. Дима, приветствую тебя. Спасибо. Дмитрий – известный украинский композитор, аранжировщик, оркестровщик и дирижер одновременно. Вот такое вот сочетание профессиональных качеств нам просто необходимо для того, чтобы хоть как-то открыть эту тему, потому что только такое сочетание позволяет познать оркестр изнутри, что, собственно говоря, Дмитрий и делал на протяжении долгих лет своей профессиональной карьеры, написав большое количество музыки к кинофильмам, оркестровав многие произведения, в том числе и современные, и популярные, ну и, конечно же, стоя за пультом большого коллектива. Поэтому Сегодня, Дима, я очень рад видеть тебя Спасибо, в этой студии. Надеюсь, что ты позволишь нам приоткрыть вот эту вот завесу таинственности и разрушить некоторые сформировавшиеся стереотипы вокруг оркестра. Кстати, вот ты до того, как познакомился с оркестром поближе, были ли у тебя какие-то стереотипы, которые потом ты для себя развенчивал? Безусловно, конечно, были. Из тех стереотипов была масса. Я, как и любой музыкант, который слышал звучание оркестра, еще ну, не прикоснувшись к нему практически, воспринимал это как самое высшее, наверное, музыкальное выражение. Выражение мысли композитора, выражение, вот, выражение музыкальной мысли богатство красок, богатство оттенков, богатство, ну, палитра сама, покрасок, она, конечно, располагает, но ну, вот это нечто грандиозное, это просто фантастика, вот ты слушаешь, боже, как это красиво, как все слажено, как это удивительно, гармонично звучит. Вот, вот подожди, вот я хочу тебя прервать, буквально, вот мне, мне не терпится это сделать, потому что я знаю, ты сотрудничал с Эдуардом Артемьевым, а Эдуард Артемьев произнес следующую фразу, цитирую. Оркестру никогда не найдут замены. Когда 100 человек, каждый из которых индивидуальность, складывается в единое звуковое поле, то этот коллектив, это огромное явление прошибает все насквозь. Ну, как-то вот очень искренне, просто сказано. И, по-моему, в самую точку. По-моему, вот это вот соответствует тому настроению, с которым ты в первый раз посмотрел на оркестр. Правда? Конечно, безусловно. Ну, с этим невозможно не согласиться с такой фразой. Безусловно, фракой. безусловно. Маститый композитор, имеющий тоже большой опыт работы и вообще прекрасный человек, сказал, сказал абсолютно точно. Само ну, самого по себе вот явление единения людей командное, вот командное ощущение какой-то некой гармонической слаженности, да, когда все слажено, все вот стоит как-то в одном ряду, это безусловно подкупает и будет подкупать еще очень много лет. Если, если, ну, сколько существует цивилизация человеческая, столько и будет покорять. Собственно, оркестр и существует непрерывно. С момента возрождения такого понятия, как цивилизация, оркестр и существует. Вообще, нам... Подожди, ведь мы привыкли воспринимать оркестр. Ну, со времен, может быть, там, Бетховена, ну, может быть, его современников, но никак не раньше. Да, существует же мнение, что классический симфонический оркестр сложился в эпоху венские классики-то скажем так. Гайден, Бетховен, Моцарт, они... Бетховен, отец оркестра, да, да, даже да, да, некоторые да. так говорят, Бетховенский оркестр древние, думаю, что еще в каменном веке, если мы копнем еще глубже, как говорится. Как... В каменном веке? Да, О. люди собирались. Ну, первое выражение каких-то музыкальных, оно имело характер синергии. Люди собирались, стучали по барабанам, по натянутой коже, там, стучали какими-то палками. Там, что примитивные гремели. флейты примитивные, из Примитивные какие-то. Они уже были ощущения ансамбля, ощущения синергии. И вот мне кажется, что вот это ощущение синергии, сплоченности людей в выражении высших каких-то чувств культуры. Вот тогда я родилась. Синергия высоких человеческих материй порождает вот такое вот ансамблевое оркестровое звучание. Кстати, Дим, я считаю так, что, конечно, мы можем много говорить теории сегодня, но без живой музыки наша программа не будет настолько интересной для зрителя, как с ней. Поэтому предлагаю обязательно сейчас, вот прямо сию секунду, послушать хорошую, добротную симфоническую музыку. Thank <laughs> you. Ну вот, мы окунулись в эти симфонические волны. Я просто почувствовал, помнишь, мы начинали с фразы Эдуарда Артемьева, ну реально дает электричество. Это внутреннее, духовное электричество тебя пронизывает просто всего. А Курт Закс, когда описывал грандиозные богослужения Иерусалимского храма эпохи царя Соломона, очевидно, он имел в виду именно оркестр, когда он описывал. Собрание из ста и более музыкантов, держащих в руках медные, духовые, ударные, струно-щипковые инструменты. Очевидно, если они воспроизводили эту музыкальную стихию все вместе и синхронно, можем ли мы говорить о том, что еще тогда человечество имело дело с протооркестром? Можно, безусловно. А только ли, допустим, древнееврейской цивилизации это было свойственно, или кто-то может похвастаться еще? Я думаю, что это можно найти свидетельство и во всех цивилизациях. Во всех Чуть культурах. ли не в древнейшем мире, в египетской цивили, во всех культурах. Есть образцы, где есть даже на пирамидах зафиксированы какие-то фрески. На которых, на которые, пирамидах? Да, изображены, но на этих, на папирусах. Я на вспоминаю Лона Маска, который заявил, что пирамиды построили инопланетяне. Но очевидно, да. одним из доказательств того, что что-то сделали люди, является изображение человеческого оркестра на фресках пирамид. Много же не, не, нам неизвестно. На самом деле. И в... какие достижения в области музыки, мы этого не слышим. Мы не знаем, как воспринималась та же самая субстанция музыкальная, та же гармония с их точки зрения. А ведь в музыке, я уже говорил как-то на прошлой передаче, что музыкальная гармония является основополагающей для искусства музыки, для его понимания глубин, ос... сущности музыкальной. Так вот, это понимание гармонии могло быть иным, могло быть с точки зрения вот тех цивилизаций чуть-чуть других, а может быть были смещены какие-то акты Центы, но... ну, да. А оркестр мыслим без ощущения гармонии, вот той музыкальной гармонии, о которой мы говорим. Оно и, в, и с точки зрения философской и музыкальной гармонии образуется некое такое целое, целостный вот оркестр. Звучание музыкальной гармонии и, звучание, и единение э, душевной, душевной человеческой гармонии, можно сказать, философского понятия, высшей гармонии, высшего единения, высшей синергии. Вообще даже слово, вот говорят, синергия, симфония, это тоже все греческие слова, которые имеют синоним вот сплоченности, целостности. Вот э, это все есть. То гармония. есть один из корней э, э, симфонизма да. он и в древнегреческой цивилизации получается. Конечно, да. Ну, безусловно. Театральные какие-то действия да, театральные, или, хоры. или религиозные? Хоры, симфонический оркестр. Оркестр – слово греческое тоже. Оркестр – это греческое? Греческое слово. Греческое означало место, в котором располагались древние хористы во время исполнения трагедий. Вот, вот, вот такой, вам, да. пожалуйста, клише. В да, древности клише. словом оркестр обозначалось место, где э, находились хористы, то есть да, хор. Хор. Фактически хор и оркестр получается. Не да, это можно сказать не, не разделило, было, что было человеческие не разделим, голоса да? это тоже инструмент. А так. чего было больше в биографии оркестра, вот пока он фор фор формировался, развивался? Это все-таки было более театральная стихия? либо это была развлекательная, такая вот площадная, как пишет, что вот скоморохи они объединялись, либо это все-таки было некое храмовое действие, сакральное. И то, и то, и то. Все. Ор... Период существования оркестра сразу четко разграничивался. Вообще у оркестра есть и практическая сторона. То есть это практическое предназначение. Церковные, вот с давних времен, за, еще со средневековья, сразу было четкое разделение. Церковный ансамбль, церковный оркестр с э, харами, э, с присутствием органа, светский оркестр, как у Генделя, например, музыка на воде. Для Это специальных уже мероприятий, мистер Ген, мистера, для мистера, специальных а, да? мероприятий, да. И оркестр... Э, нет, вот церковный, пожалуй, вот, вот, это разделение европейское, ранее европейское разделение, это, пожалуй, основное. Церковный и светский. Церковный светский оркестр, да. А музыканты, в принципе, как? Они вот снимали с себя некие церковные одеяния, там, рясы, потом одевались в светскую одежду, и мне были кажется, те же, было или всегда, это были разные? Да. Могли быть, мне кажется, те же, да. Они все, все тогда все люди были верующие, во-первых. А во-вторых, нехватка и миграция музыкантов, это тоже давняя традиция. Она существует и по сей день, 21 миграция из одного лагеря в другой. Я просто вспоминаю э, такой пример из своей жизни, что я пришел вечером на концерт в филармонию, наслаждался замечательной музыкой симфонической. На следующий день меня пригласили мои друзья на отчетный э, концерт студенческого оркестра одного из вузов. И я, придя туда с ужасом увидел половину вчерашних моих музыкантов, которых я видел в составе симфонического оркестра филармонии, я увидел на сцене в составе студенческого. И, конечно же, студенческий оркестр звучал неплохо. И, и конечно, удивился, да? да? очень удивился. Но это нормальная практика миграции. Ну, это существует у музыка, в музыкальной среде у музыкантов такое не очень, может быть, интеллигентное слово «халтура». Так вот, они халтурой называют неплохое исполнение. Ага. а удачно подвернувшуюся дополнительную работу. Если для большинства из нас слово халтура означает э, нечто сделанное плохо, то для музыканта халтура э, это способ это заработать работа, э, выгодная деньги, выгодная подработок. Под... И, э, естественно, для того, чтобы не потерять его впоследствии, он старается выполнить его качественно, я так понимаю. Совершенно верно, да. Для оркестрантов это вот... Такая То есть, и если идет речь о качественной, высокопрофессиональной халтуре, знайте, что речь идет о подработке хорошего музыканта. Да, совершенно верно. И такая практика, я думаю, была в средневековье. Но люди, что они, по сути, как сказал, да, только один квартирный вопрос замучил, да, Булгаков. Да, да. Испортил. Люди же не меняются, да, по сути говоря. Я думаю, что эта крылатая фраза может быть применима и к музыкантам, и к оркестровому делу вообще. А сейчас? Опять маленькая музыкальная пауза, потому что, я вот никогда не забуду, как э, киногерой Быкова в фильме «В бой идут одни старики» произнес очень такую знаковую фразу. «Все приходящее, музыка вечна". Пусть сегодня нашу программу обогатит еще один замечательный музыкальный симфонический шедевр, принадлежащий руке нашего гостя Дмитрия Коновалова. В оркестре, конечно же, есть разные группы инструментов. Кто из них считает себя главным? Очевидно, ну, ну, может быть, кто-то из наших зрителей ä, имеет, опять-таки, некое клише, что... У кого инструмент побольше и помощнее, тот и считает себя значит, заводилой. Расскажу смешной случай сразу. Я, как один раз, один из моментов, когда я сам стоял за пультом, я дирижировал оркестром, как-то обратился к Велначали: Ребята, вы же струнная группа, вы очень важны. Важна каждая фраза, которую вы произносите, на первом пульте сидел, я не буду сейчас назвать именно музыканта, повернулся ко мне свой сказал, Я не согласен, что мы самая главная группа оркестра. Есть еще духовики, трубы, они тоже солисты. Они тоже солисты, понимаете? Ну, это, это, это вот, я так сразу шутку говорю, но на самом деле самая важная группа в оркестре, это всегда и будет, и было, это струнная группа. Она струнная, струнная угу. она самая многочисленная в оркестре, она самая важная. Ну, получается так, что, допустим, некоторых инструментов в оркестре явно мало. Ну, вот я, я не видел, как правило, ну, две, но ну, максимум три флейты, там, два габоя. А струнников, если так выразиться по природным аналогиям, целая стая. Есть ли у этой стаи вожак? Есть. Он называется концертмейстер, этот вожак. Это, как правило, первый пульт первых скрипок. Первый пульт. Вот, это но... тот важный человек, по-моему, которому дирижер пожимает руку перед началом Да, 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 да. Это все существует давняя такая традиция. А почему? Они что, не знакомы между собой? Что заставляют? Он здоровается с ним, он его не видел перед этим? Или в чем дело? Концертмейстер, ну, это человек, который несет в свою, в свою роду ответственность, он, существует, во-первых, давняя традиция. Давняя традиция, при которой еще в эпоху барокко взмах скри первого скрипача означал вступление в музыки. Тогда клавесинист, силу обстоятельств, хотя он являлся самым главным, художественный руководитель барочного оркестра, это эпоха Баха. Эпоха Баха, это барокко, 17-е столетие. Угу. Это клавесинист. Он садится, он является художественным руководителем оркестра. Ну, собственно говоря, он играет основную а оркестр подыгрывает. Главный дирижер – это первый скрипач. Угу. Он взмахивает, потому что клавесинист просто не может сильно взмахнуть по, и по, по, ряду, по, по ряду вопросов. Да. Он просто не может. Он должен точно сосредоточиться, и музыканты, как правило, за ним идут. Но... Первый взмах Скрипача, как правило, помогал. И вот эта давняя традиция уже породила такой первый помощник дирижера. Он, грубо говоря, дирижирует и солистами, и близко, близко находящимися музыкантами, и вокалистами, если это с вокалистами выступления. И, вот это вот движение этого. Да, вот вот... Правая рука дирижера, концерт Такая угу. давняя традиция существует, это правда, да. То есть вот. есть старший помощник капитана на этом. Старший корабля, помощник капитана, да. да. Хотя на самом деле сейчас в современном оркестре, во всех группах оркестра существует свой концертмейстер. Концертмейстер первых, вторых скрип, mm -hmm. хотел сказать третьих, но это и уже... Третьих нет, это, это уже будут очевидно. Да, это, это альты, альты. виолончели, контрабасы. Виола, виола. Во всех группах и в деревянных, духовых, э, везде свой концертмейстер. Но самый главный концертмейстер, это концертмейстер первых скрипов. Такая традиция существует во всех оркестрах. Я вспоминаю в связи с таким оборотом нашего разговора, Опять-таки, вот еще одно клише. Действительно, тем, кто играет на клавесине, очень трудно давать его в такт. И они часто делегировали в, эпоху барокко эту миссию скрипачам. Но Бах, допустим, выкручивался. Он садил за клавесин музыканта, а уфтакт давал смит, свиткам своих нот, нотной бумаги. И все это видели, реагировали. А Даниэль Баренбойм, известнейший интерпретатор Бетховена, он не мог себе позволить, чтобы кто-либо продирижировал другой оркестром в то время, когда он играет его фортепианные концерты. Он должен был их сыграть сам, он блестящий пианист, но он же очень амбициозный дирижер. И вот мне запомнилось, я, я видела видеозапись, она меня, конечно, поразила. Он развернул фортепиано так, чтобы сидеть полностью лицом к музыкантам, спиной в зал снял полностью крышку с рояля, чтобы его было хорошо видно, и дирижировал головой. То есть вот этот вот все взмахи, которые обычно давал либо дирижер, либо концертмейстер с мочком, он осуществлял сам своей головой. И я не скажу, что это было слишком убедительно по сравнению с концертом, когда дирижер выполнял эту функцию. Но это было интересно. Это было очень интересно. Это заставляло Баренбойма быть очень ярким и выразительным. Хотя, конечно же, мне кажется, что не стоит, очевидно, на себя натягивать одеяло и брать на себя все бразды абсолютно. Не стоит 100%, я могу сказать тоже такое, в пользу композиторов Есть тоже момент, у меня была практика, когда я сам свою музыку дирижировал вот, И добивался хороших результатов То есть есть одна такая магическая подоплека в этом всем деле Музыканты хорошо чувствуют, когда композитор знает свою партитуру хорошо, досконально угу. Они это сразу чувствуют с одного взгляда они, и кто может знать лучше партитуру, чем композитор? Это он ее может не знать, он может ее забыть. Это нормальная ситуация. Не всегда композитор обязан их и помнит все, что он написал хорошо сам. Но если он стоит за пультом музыки, которую он... Он быстро ее очень вспомнит. Он быстро вспомнит, ему достаточно просто посмотреть на музыканта, и они сразу понимают, какую манеру он хочет, если он знает, какая манера. Тут, кстати, есть один очень интересный момент, о котором я хотел бы рассказать. Вот тоже развеять кое-какие мифы. Вот существует мнение, что вот... Самое главное в этом связующем звене, да, композитор, оркестр и дирижер, наверное, является оркестр, потому что без него музыка бы не звучала. И всегда все... Ну, я не представляю себе, как бы звучала музыка, если бы композитор с нотами вышел бы, допустим, или дирижер с палочкой, но, это но естественно. без оркестрантов. Да, но это естественно. То есть он музыкант слушает... Ой, не музыкант, слушатель, обычно рядовой слушатель, слушает оркестр, да, какие молодцы, как они хорошо играют, как все слажено, да. Все, ну вот в момент вот этот... Э, э, очень сложно объяснить, почему он хорошо играет, почему все так слажено и почему это магически воздействует. А тут как раз вот три составляющих: хороший дирижер, хороший оркестр и хороший композитор. И если одно из этих звеньев страдает, то сразу вся гармония рушится моментально. Но мне очень интересно, допустим, вот в разговоре с тобой проследить взаимосвязь композитора, оркестра. Получается так, что очевидно. Между композитором и оркестром всегда возникает некое такое сильное чувство притяжения, любви, да. То есть все все композиторы должны по идее любить оркестр. Так ли это? Так. Все, все большинство композиторов, которые профессионально этим занимаются, очень любят оркестр. Тогда они зачем обожают... они пишут для фортепиано, для скрипки? Почему композиторы так осторожно решаются приступить к, к симфоническим партитурам? Очень многие ограничиваются камерной музыкой. Совершенно большинство даже ограничивается. Не так много сейчас можно насчитать композиторов, которые постоянно пишут симфоническую музыку. Это связано со многими факторами. И с психологическими, и с практическими в том числе. Представьте ситуацию. Приходит композитор знакомиться с дирижером или предварительно знакомиться. И дирижер берет партитур, ставит, ложит и оркестр, открывает. Так что у нас... Сп... Ой, ну, ладно, давайте сейчас попробуем. Музыканты смотрят, ну, ты сразу... Ай, что это такое? 25 тактов паузы, елы-палы. Что мне с этим делать? Как же с этим быть? <с а что ж ты мне такое понапишешь? А, а когда же я возьму дыхание, говорит что ж я, я же не смогу это все сыграть. Мне непрерывно две страницы текста идут. Как я это смогу сыграть? Тромбонист или волторнист смотрит, увидит, когда выходят за границы тесситуры, глаза открываются на выход, и все, и ужас просто. Что вот с этим такие делать? Вот... Да, как я это сыграю? А, а есть... не в его диапазоне, да? А вот, Да, вот этим, кстати, оркестровые группы очень интересно. Музыкантов распределяются, Потому что есть инструменты, для которых одна нота – это подвиг. Вот скажи, а если... а, кстати, в, в этой связи очень важно – Очевидно, вот люди думают, что диапазон инструмента, вот он сформировался когда-то давно и зафиксировался. А что, техника не развивается? Ой, как развивается. Слава богу, что она развивается. Иначе мы вообще с такие проблемы имели с этими инструментами. Помнишь, как когда-то Бетховен написал сложный пассаж для скрипача? А скрипач его друг говорит, Людвиг, что ты написал? Даже невозможно сыграть. В ответ на это Бетховен ему заметил, слушай, ты думаешь, когда я разговариваю со Святым Духом, я думаю про твою ничтожную скрипку? Ну да, да. Слово «золотая середина», она, как оказалось раньше, да, если ты идешь к золотой середине, значит, ты не рыба, ни мясо. На самом деле это неправда. Золотая середина – это самое важное, наверное, к чему нужно стремиться. Баланс. Баланс, Между мыслью того, что ты хочешь донести, между уровнем знания, который ты имеешь, и умением воплотить это все практически. Потому что нужно уметь остановиться в сложности, но не быть банальным, с одной стороны. И уметь высказываться ясно и просто. И вот этот путь композитору необходимо проходить с самых первых и первые шаги и нужно обязательно его поддерживать. Ты композитор, ты прекрасно знаешь оркестр, и в ходе своей практики, я думаю, ты освоил полноту палитры оркестровой. Поэтому, чтобы э, понять, насколько ярким и выразительным будет, может быть а симфонический оркестр в авторской музыке, я предлагаю послушать эпизод из твоих произведений. Потрясающе, ярко, живо, эмоционально, краски, оркестровые, оно проникает внутрь, оно вызывает массу эмоций. Как вот долго композитор должен трудиться, чтобы такое вот родилось? Ты это все слышишь сразу в красках, в инструментах, или сначала рождается тема, гармония, а потом ты уже одеваешь ее в симфонические одежды? По-разному, обычно, ну... Если композитор, наверное, начинающий, вот я могу рассказать, в консерватории учат композиторов молодых, вначале писать дирекцион. Ну, такой небольшой клавирчик, но на фортепиано, а потом его оркестровывают. мелодию, да? да? Да. Для начинающих, наверное, это лучший путь. Для чего? Потому что ты можешь, как инженер, сразу увидеть все линии, фактуры, элементы. То есть здесь аккомпанемент, здесь, например, какие-то линии. Но когда ты уже опытный, когда ты уже, как говорится, знаешь, знаешь уже... Подноготную оркестра ты можешь даже сразу приступать, уже слышишь какие-то элементы, очень важно не упустить какой-то штрих. Можно даже потом переписать тему, но главное, чтобы какой-то штрих, вот очень важно, зафиксировать в партитуре. Тем более сейчас уже современное средство позволяет работать музыкантам не только на бумаге, но сразу работать же в нотных редакторах, где можно предварительно это послушать даже. Оркестр может быть прекрасной моделью человеческой цивилизации, человеческого общества. И об этом тоже стоит поговорить. Стоит, безусловно. Но вот из сегодняшнего нашего общения, которое, к сожалению, поскольку время не резиновое, оно подходит к концу, я хочу, чтобы все вы, дорогие телезрители, сделали главный вывод. Оркестр ⁇ это очень интересно. Это мир с массой измерений, массой интересных закономерностей, традиций, с очень долгой содержательной истории. И самое главное, когда мы окунаемся в море оркестровой музыки, наша душа, наше сердце делаются более совершенными. Поэтому чаще погружайтесь в этот океан симфонического звучания. Это то, что обязательно обогатит вашу жизнь. Сделать ее намного интереснее. С нами сегодня общался Дмитрий Коновалов, украинский дирижер, композитор, аранжировщик. И я надеюсь, что тема эта обязательно найдет продолжение в наших последующих выпусках. С вами была программа «Источник искусств». Провел ее я, Николай Лысенко, до следующих содержательных и интересных встреч. Всего доброго.